Почему Моди поехал не в своем лимузине, а в лимузине Путина? И при чем тут Трамп? Новости по-русски. Булава с вами. Когда два лидера едут в одной машине, это не просто экономия бензина. Это политический сигнал. Причем жирный, как сам Аурус. После саммита ШОС Владимир Путин усадил Моди в свой президентский лимузин. Хотя у Моди был свой, китайцы даже выделили ему новенький Хонджин. Но тот остался без пассажира, а вот Аурус с двумя. Такое вообще-то против протокола. Лидеры обычно ездят каждый в своей машине ради безопасности. Значит, тут безопасность была другого уровня. Трамп в свое время начал эту моду. Помнишь, как он посадил Путина в свой лимузин на Аляске? Тогда еще все удивлялись, мол, нарушил все инструкции. Но это был сигнал. И не только Путину. Это была попытка продемонстрировать: я хозяин, ты со мной. Но сейчас все наоборот. Поездка Путина и Моди в Аурусе – это уже ответ Трампу. Мол, ты хотел нагнуть Индию своими торговыми войнами.